Так, сейчас, здравствуйте, зрители наши. Сейчас веду прямую трансляцию с площади независимости. Сейчас без 15:08. Руслана выступает возле Стеллы, Выступала она, говорит, что вот она при всех позвонила, как она сказала, независимому журналисту-фрилансеру. Которые там рассказывают, что в Европе говорят про Украину. Она сказала, что она специально с, не, с независимыми якобы журналистами э, созванивается, чтобы узнать. Вот она говорит, что нужно речевки какие-то новые придумать, креативные. Ну, правда, потому что банду геть и и что, что там еще, тягны бокри. Банду геть, э, э, ну это уже скучно. 64 смс говорит пришел так ну как не ну как видим подхватывают речевки только отдельные студенты ну студенты это такой народ которым дай повод побастовать прогулять вот они тут и прогулять. спасибо не нужно что там Руслана еще скажет у нас? Что, что умного она сможет сказать за все это время? Что я ничего умного не услышал еще? Давайте посмотрим, что... Песня загревает души А, это она зачитывает речевки, которые ей прислали по СМС. Городьби, гайда, до Європи разом і назавжди. Ілона вас любить. Ілона? Давай, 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 давай. Нормально, ще перед тим було. Разом ми сила крокою вперед, бо життя наше зовсім не мер. Це ви що на пасіку намікаєте? Тримайтеся гуртом і перемога. З нами будемо боротись всі з бандюками. Бандю... Кімо. Нас не здолати, Смайлик. Ну наконец таки мо, а то все время могилянка так, ну, і КНУ, уже скучно. Видите, какое-то разнообразіе Бетховена. Спробуйте. Спробує так штук жовто-блакитні наші пропорими, не переможні шаблі догори. Буде Україна вільна, буде ненька самостійно. Да, да, так ну так митному союзові ми можеть кедавра. Европу йдемо, ми кроком кентавра. Да. Самая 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 тупая речевка, которую я когда-либо слышал после банду геть телезрители, у людей нет фантазии, потому что люди не читали текст с соглашением ассоциации, не читали вообще. Но это только идиот, только идиот может прислать такую смс и такую речевку, но у людей нет ничего в голове. Они думают, подпишут документ, и сразу все у нас будет хорошо. Видя, вот у нас прямая трансляция, но, слава богу, тут нет политических флагов и политической символики, но... Люди и все равно, они кричат, не понимают, кричат, что они кричат, пишут и что, и за, и за, за, что они тут стоят. Не понимают. Просто. Если люди пишут но такие то, смс -ки, то и такие речевки, то что-то им нужно Прочит, почитать. Арифм, почитать и, аналитику, это нужно экономику нормально. почитать. Вот и все. Парасоля наша сброя. Тоже нормально. Короче, народ, догоняйте по ходу креатив. Креатив. Я пока что втыкаю. Так, э... Ну скучно, скучно. Трицы, Давайте пыльные. пойдем на. на... Давайте о, пойдем. О, на... Да. Вот смотри, смотри. А что, что, о, что? О, что? О, а, о, а, о, а что, о, а о, что о, провокация? Что, в чем провокация? А в чем провокация? У меня, я журналист, у меня прямая трансляция. Хотите удостоверение? Покажу? А в, чем провокация? Нет, а, а в чем провокация? Держи. С С ма ма. А что я такого да, сказал? Что нельзя, что а я почему я не имею права, права не сказать? Не что, что, почему? Не, хотите? А вы же вы за Европу. Вы же за Европу. А что? А что значит провокация? Потому что у меня прямая трансляция. Посмотри, вот. Підпишімо роботу, хоче віч, правокатора розширі. Ви знаєте, початка видрукувана. Дай сюди. Переможемо були початка видрукувати. Що значить видруковане? Що значить не видрукувати? Що значить не знімає? Хлопець, ти мені не вказує, будь ласка. Бо якщо це за Європу, то потрібна альтернатива. Я маю право висказувати своє. Ходьмо ми Європа, ми на дроті. На дроті маєте на увазі на Хорошо. Кричимо, помийте вуха у компоті, ми Європа, ми на дроті. То так. легко можете запам'ятати. Три-чотири. Вуха у компоті. І все. Все, молодці. Зробили в кінці навіть наголос. Так. Ну що у нас тут? легко і в Європу нам веліли. ЛМУ і Спах. Перед тим було Із, таке пах. народ, Фторичцій що я навіть не хочу зачитувати. Обмежим это на эти смс Милиция так, давайте с народом, посмотрим, что идет. А мусора жовно, господи. Так, треба аккуратненько читать все. <плес> Народ, все реально круто. Я не знаю, это Боярка написала. Подпиши или будут вшить. Вот лю, лю, люди обвиняют меня в провокации, хотя, думали, хотя мы понимаете, евро, Европа да, это же да, демократия, да, предполагает да, альтернативу, да, какой-то да, какой да, плюрализм, да, чужое мнение. Люди просто здесь, давайте, ну, мы так ну евро, от искры да, загораются, да, Они да, думают, да, что, да, что да, да, какие-то да, люди да, отдельные да, к, да, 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 к ним настроены да, враждебно. Ну, это студенты, а студенты бестолковые люди, они не понимают, то есть им что не скажи, это провокация. Эээ, ну, ребята, что я могу сказать? Эээ, я что я могу сказать? Это показатель умственного не развития не людей. Украине, так, <связано> так видим тут кучу в России, студентов. Тут меня обвиняют, что у меня удостоверение какая-то, какая-то печать. Вот посмотрите. Меня, меня тут обвиняют, что у меня удостоверение что-то с печатью не так, что-то с печатью. не Так, ну давайте посмотрим. Ну да, удостоверение чуть помятое. Ну потому что, потому что работал, потому что участвовал в толкучке. Ну вот, тут меня Студенты обзывают провокатором. Вот, показываю вам удостоверение, что вы все видели. Ну, это отдельные бестолковые люди, хочу вам сказать. Так что продолжаем прямую трансляцию, но просто я буду этим людям говорить, что они бестолковые, что они ничего не понимают. Это все. все, все я помню, я так, давайте вернемся, что, что там. Так, считает Руслана, Руслана читает речевки. Слава Украине! В Украине! Слава Позвольте, позвольте. Хочется, чтобы у нас живут все было тоже круто. Украина! Усе! Україна, Усе! Хочу дівчинка, дарувати квіти. Клади сюди просто такі двоє чоловіків. Дуже милих, де вони підійшли. Сказали, що вони шахтарі з Донбасу. Так, дуже всіх люблять, переживають за це. Бояться, що їх просили помітить, тому вони просили передати наші росаності вітання. Можете на знаниях всем нам и все череде бык Да, интересно. Майдан, на дарят цветы.